I see genius. Друзья, всех приветствую! Сегодня поговорим о трибридных наушниках от компании Celeste, получившие название Bluetooth Beast. Ну и приходят наушники в очень хорошо оформленной коробке. Здесь есть название модели и небольшой логотип компании вот тут вверху. А здесь сбоку имеется QR-код для проверки подлинности продукта. А здесь указаны технические характеристики наушников и написана небольшая история о том, почему эта модель получила такое название. И если кратко, то согласно мифам, зверь Bluetooth считается небесным существом удачи и часто тоже его считают символом богатства. Ну то есть, думаю, понятно. Теперь, почему эта модель получила такое название. Опять же, снова все по канонам древней мифологии. Ну а за звук здесь отвечает очень интересная такая связка драйверов, а именно один драйвер костной проводимости диаметром 10 мм, один арматурный излучатель и фирменный квадратный планарный драйвер SPD. Ну а чувствительность наушников составляет 108 дБ, и они получили очень низкий 8 Ом импеданс. Поэтому сразу скажу, что на раскачку наушники очень легкие. Теперь давайте рассмотрим комплектацию более подробно. И первое, что нас встречает, это наушники. Они изготовлены из немного прозрачной, но темной смолы. И лицевая панель у них получила золотистый логотип Celeste на обоих наушниках. Впрочем, тут еще дополнительно есть узор из небольших переливающихся синих и белых кристаллов. Ну и понятное дело, у них на корпусе установлен стандартный разъем 2 пин для подключения кабеля. И рядом с ним, кстати, находится одно компенсационное отверстие. А на внутренней стороне виднеется немножко совсем тот самый квадратный планарный драйвер. Я думаю, его хорошо видно. Но звуковод тут не очень большой, довольно стандартный, поэтому с посадкой, друзья, тут проблем никаких нет. Так как наушники садятся очень плотно, да и со звукоизоляцией все хорошо. Хотя корпус у них, как по мне, реально очень большой. Но не пугайтесь его. Ну и вот мы подошли к аксессуарам, которые находятся в этом отличном кожаном кейсе с надписью Celeste. Внутри здесь имеется вот такой вполне хороший 4-жильный кабель, который особо не путается. Получил стандартные коннекторы 2 пин для подключения к наушникам. У них также здесь есть маркировка правого и левого канала. И имеется стандартный штекер 3.5 джек. Но при заказе вы можете выбрать балансный 4.4, если вам это нужно. И сразу скажу, что использовал наушники я вот именно с этим кабелем. Ну и понятное дело, здесь есть 2 набора амбушюр, которые находятся вот в таких пакетиках. Они довольно стандартные, особо тратить время на их осмотр я не вижу смысла. Но еще здесь имеется вот такая очень большая инструкция, мануал на 2 языках. Здесь прямо очень все подробно расписано, есть даже графика чиха этой модели. И имеется вот такая реально очень красивая закладка для книг. С этим, кстати, зверем Bluetooth Beast. И еще, конечно, не обошлось и без щеточки для чистки наушников. Ну а теперь давайте поговорим о самом главном, а именно о звучании этих наушников. И чем же в этот раз нас решили удивить. И в первую очередь сразу скажу, что опять снова это непривычный Harman тюнинг, который мы очень часто встречаем, потому что, как вы видите на графике АЧХ, у компании здесь явно прослеживается свой особенный взгляд на настройку, чтобы удовлетворить разные вкусовые предпочтения у слушателей. И я бы хотел начать с того, что при первом прослушивании становится сразу понятно, что наушники сделаны с акцентом на низкие частоты и средние, а вот высокие тут заметно так отошли на задний план. И особенно тут явно ощущается сильный спад после 10 кГц, что, конечно же, сильно затемняет звучание. Но начнем с низких частот, которые тут подаются как уверенно массивные, с глубоким основательным саббасом и вполне выделенным панчем у мидбаса. Но вот текстурная проработка, как по мне, оставляет желать лучшего. Мне бы хотелось получить более прозрачную
и четкую слышимость гармоник насыщения баса за счет сатурации. А то все-таки он играет, во-первых, слишком тепло, во-вторых, поджато. Хотя контроль тут нормальный, но атака и затухание вполне обычные, без каких-то рекордов. А вот средние частоты в них заметно и очень основательно так подчеркнуты, поэтому вокал занимает широкое расположение образа в пространстве и вместе с ударными барабанами явно выдвинут к нам вперед. И это уже довольно знакомая подача, я уже успел к ней привыкнуть. Ну и думаю, вы тоже. Но вот тембрально вокал тут передается очень тепло и сглаженно, и у него на удивление есть вполне достаточная прозрачность. Так и вполне хорошая разборчивость тембров и четкость передачи различных обертонов. А барабаны тут имеют очень явно выделенную атаку и транзиенты и оставляют после себя довольно неплохие, но продолжительные послезвучия. Но все-таки лично мне бы хотелось, чтобы область верхней середины была менее акцентирована. Но это уже, наверное, вкусовое, так как я знаю, что многие любят и такую более дерзкую и эмоциональную подачу. Но все-таки любители нейтральности, наверное, дадут предпочтение другим моделям. Они тоже частенько попадаются, и обзоры есть на моем канале. Ну и вот мы плавно перешли к высоким частотам, которые тут тонально ощущаются очень теплыми, совсем небольшой, немного заметной выделенной искристостью за счет подъема на 8 кГц. Но, как по мне, подача этих наушников совсем не уходит в сторону жесткой аналитики и какой-то супер убойной техничности, где вам нужно буквально разбирать всю музыку, все перкуссии, все тарелочки по полочкам. Здесь наоборот, сразу после пары часов прослушивания становится понятно, что эти наушники получили просто музыкальную и очень фановую вкусовую настройку для любителей баса и неярких высоких частот. Да, много деталей они вам тут не показывают, да и большинство проблем записей они скрывают. Поэтому можно слушать даже обычные стриминговые сервисы или MP3, если вы, конечно, используете данный формат. Но, как по мне, хотелось бы сделать эту область более прозрачной и воздушной. И, конечно, спад после 10 кГц на слух будет ощутим, думаю, уже для многих. Хотя, учитывая, как многим понравилась модель Pandamon, и на нее сильно пошел хайп, то может и нет. Ну а звуковая сцена тут довольно стандартная. Она не супер растянутая, она вполне обычная, нормальная ширина и глубина. А вот вывод по данной модели наушников у меня получился таков. Celeste Bluetooth Beast получились красивыми и интересными трибридными наушниками с очень фановой настройкой, без какой-либо жесткой аналитики и извлечения деталей, а просто скорее для плавного и притемненного прослушивания. Ссылка на покупку наушников находится в описании и в закрепленном комментарии под видео. Подписывайтесь на мой канал, не забывайте ставить лайки. С вами, как всегда, был Acid Genius. Спасибо всем за просмотр, всем удачи и пока!